Поехали на рыбалку, значит, мы. Сейчас поедем. Встали в поле где-то. Еще там машин 5, наверное. У тебя что, одна горит? Да, она когда нагревается, перестает гореть вторая. Сейчас, говорит, поедем. О, Это что за тачка-то? ну это ЦРВХ приехал. Где Раха? А? Раха? ЦРВХ. Ну Делика пробьет, как думаешь? Да, он видишь, нас. Но он, слушай, это еще морозит его, видать, еще. Это когда оттепель была с дождем. Сейчас поедет, наверное. По идее он объехал вот этот, где дорога ненормально. Едет. Там вообще человек 20, наверное, здесь стоит. Едем дальше. Че, Ваня, поедешь дальше? Конечно. Тоже сруливаем. Он на пузо садился. Вот тебе тест оффроуд. Для этого его и берем. Теперь Делику придется брать. А там он видал, Субарик Форестер вообще отчаянный, самый слабый из всех нас. Не, мне кажется, ЦРВХ. Нет, но все равно он ниже Субарь-то. А что-то, я думал, Челленджер первый поедет. Я тоже так думал. Он за нами едет. Сколько еще нам примерно ехать? Километра 3,5 где-то. И что ты, рыба, думаешь, есть там? 100%, главное доехать. А мы обратно домой доедем, гарантии даешь? Никаких гарантий. Ой. Ё-моё, похота жесткая. Тут вообще, по идее, надо на понижаечке потихоньку ехать. А на понижайке он колесами так вертеть не может. Блин, сзади машин едут, там стекло вообще не видно ничего. Да едут потихоньку. Так что неважно, видишь, какая у тебя машина. Да. Главное, писька. Ну тот он тянется потихоньку. Что-то накрутил там. Мотыляет его там. Все, Ваня в кадре. Ты там с улицы снимал? Давай.
Там он еще челленджер стоит. Там он Форик и ЦРВХ стоят еще. Сейчас перчаточку одену. Сейчас попробуй. Все, давай. Хуя этого полез. Здесь машину не поставим, да пойдем. Да, здесь надо поставить. Нахуй видео он сколько толкается. Че, пробуем потихоньку. Тогда сзади поставим. О, пошла. Это что, блядь? Это что за нахуй, блядь? Я не понял, блядь. Саня, ты куда смотришь, блядь? Я вот вещь снимаю. А, снимаешь? В YouTube пойдешь? Не пойду. Придется. Ты уже закинул? Сейчас прямая. Пробивать будут, думаешь? А мне кажется, надо развернуться, встать и пешком пиздовать. И чё, сейчас по-любому дотолкают. Вот вон лед уже, вон он, видишь, лед уже. А если забьет, блядь? Нифига он тут накопал уже. Больше по колено, наверное. Тут как раз, да, в горочку. И этот, снегу крутит. Да. А вот уже выход примерно. Надо всем пару жопу поднять, так вы развернусь. Я не оторвусь. Чтобы потом назад по вот этой колесике не ехать. По идее, да, там проваливаешься. Развернемся, там поставим. Ну там, ну. Вон где Форик стоит, но... Потому что если это подует, опять уже... Вот туда надо, вон, видишь, где деревья? Вот там Саша, ты-то какого хуя молчишь? Ты чё, блядь, чары открой ее, Ладно, я нахуй залитый, блядь, а ты такой. Сейчас еще и пизды получим, да? Там печку сейчас зато... Теперь Ты челик. разворачивай там, чё, назад ты сможешь развернуться? Сможешь здесь, там хуйня. Да, вон туда давай подъезд, там подъезд охуенный, по идее. Последний, давай. Не, надо посмотреть, чтоб тут-то прошел. Ты что ли рулевой, больше всех кричал, блядь. Каждая машина есть такой чел.
который говорит, поехали. Да, да, я знаю, ты сивил кидок. На, подержи. Я из запуга, я, блин, что не спаду. Давай, давай. Снимает? Да? Не, ну вот тут прям колея такая знатная получилась. Примерно в колено. А я даже Там оставишь его? Что, домой? Погнали. Доехали. Да. Ты что, задом поедешь? Да. Езжай. Вот где форик. Там, хватит, офигели? Да там поле, А обратно уже нормально едет. Ну как нормально? А снег идет и идет. Что, ветер, блин, в лицо прям бьет. Ваня почти встал. Едет. Съехал он. Все. Здесь, короче, оставляем тачки. Блин, воняет сцеплением жжёным жестко. Не проходит. отсюда пешком А дойдем. телеки, слышь, прям сцепление в жжёным. Да? Это не от меня, пап? Не знаю, вроде нет. Всем привет! Выехали на рыбалку с пацанами. Ветер дует, дорогу замело. Сейчас покажу. В общем, вот мой улов. Я пакет. Сперва поставил балду. Что-то жиденько клевало. Потом вторую поставил жука. Тоже так, за брюхо в основном ловилась. Ну так себе. И вот последнюю поставил. Вот на нее. Хорошо поймалась. Я закину сейчас. И пойдем до народа докапываться. Сейчас посмотрим, что люди ловят. Спросим.
Много народу. Но доехали так тяжело. Сейчас пойдем докопаемся вон до кого-нибудь. Сейчас у Вани спросим сперва, что Ваня поймал. Ветер сильный дует. Ну сейчас посмотрим, на что Ваня рыбачит. Сейчас посмотрим. Жека, к Сане сходим. И потом, может, еще до какого-нибудь рыбака. Может, тоже покажет, на что люди рыбачат. Жека ковыряет. Но мы к Ване сперва сходим. Посмотрим, что. Лучший рыбак наш наловил. Потом посчитаем. Ну, скажи в камеру привет-то. Всем привет. Сидим, рыбачим и мерзнем. Ну, я всем сказал, что ты лучший рыбак. Это мы будем в итоге подводить. Давай покажи, на что рыбачишь. Давай ты вытаскивай. Чё. Мой любимый аппарат балда. Аппарат. Ловится хорошо, конечно. Ну, по крайней мере, здесь на шутке. Ветер. Ветер, я говорю, ничего не слышно. Ну, что-то перестало так-то ловиться. У тебя какой цвет такой? У тебя третий крючок еще не цвет. Ну, это я уже зацепил. Как кукурузу. Да. Ну, улов-то свой покажешь. Вот здесь. Отодвинь коробка. Фига, у Вани полный пакет. Офигеть. У меня поменьше. Ну, 40 штук здесь я посчитал. ну это крупные, да? Да, у меня там 1 грамм на 400, наверное, есть. Прям такой. Я сейчас вот на одной лунке тоже штук сразу 10, наверное, там поймал. Но все крупные. Так что лучше так, 10 штук, зато хорошие, чем вот это. Пойду до Жеки докопаюсь еще. Чай надо идти пить. Вон иди до Сани докопай. Я схожу сейчас, ну так, по дороге, и потом чай попьем. Сейчас у Жеки посмотрим. Давай, Жека, покажи, на что ты рыбачишь. Смотай, покажи свою балду. Сейчас Ваня говорит, чай еще сходим попить. У тебя точно такая же, как у Вани. Распутанная. Могу рукой. Все, я пошел. До Сани еще. Или вон до мужиков докопаюсь тоже. Незнакомые тоже рыбаки сейчас. Копаемся. Курят. Здравствуйте. Не против? Социальные эксперименты проводим. Кто на что рыбачит. Не покажете? На балду? Че, как? У кого лучше? На блесну вы? Не, на балду. Тоже на балду? Крючок тройной. Вы сами делаете? Че сейчас глаза цепляет? Да. Че, много так? Я что-то все слабенькие. Ладно, спасибо. Штук 10-то 20 поймали. Не, 2. Крупака, наверное. Спасибо. До коллеги тоже докопаюсь.
Здравствуйте. Социальные эксперименты проводим. На что рыбаки рыбачат. Смотрим. На чё клюет. Балда клювала. На балду рыбачите? Покажете? Балду, что ли? Балду и блесну. Оторвала? Судак, наверное. Ну, такая же. Тоже, да, за глаза. А балду тоже тройной крючок. Улов можно отсниму? Ну, мы так. Окуня. Ну, сегодня клюет хоть. Мы до этого ездили на Кызылку. Там помельче было. На Кызылку тоже? Ну, мы чуть дальше были. Ну, это... Ладно, спасибо. У каждого своя. Так, пойдем насчет до Сани. Вон там далеко Саня сидит. Сходим до Сани, у Сани спросим. Ну, идет. Ну, пока отключусь. Сейчас до Сани дойду, там включусь. Здравствуйте. Мы же это... Еще раз здравствуйте. Вы же давно в YouTube хотели. Да мы это... Социальные эксперименты. У рыбаков заядок спрашиваем, на что рыбачат. На балду, на блесну. Сейчас на блесну. Покажете? Ну да. У вас еще и холод. Показывай чуть-чуть. Конечно, он рыбу скупает. Меленько клюет. Ну как-то в один момент тоже поклевало хорошо. Нет, а рыбы-то он до хрена ходит. Дальше отойдешь и... Что, улов большой? Все. Я уже не знаю, что это. Ну, мужики на глаза он ловит там. На глаз? Да. Что идет? Ну, у одного прям пакет полненький. Так. Ну, я сейчас только... Они уже в палатке загасились, рахат. Ладно, спасибо. Смотрите себя на ютубе. Ну и до Сани сходим еще. Саня, блин, далеко уходит, за ним не убежишь. Он уже, наверное, тут весь лед обморосил. Но сейчас у него посмотрим, на что Саня рыбачит. Сперва он вообще рыбачил на этот опарышей. Но что-то потом тоже балду повесил. Но сейчас у него спросим. Блин, далеко идти так до него. Еще лед скользкий. Но лед крепкий. Но там вдалеке никого нет, там много рыбаков сидит. В палатках вон сидят. Сейчас у Сани спросим. И он чаечек, все дела. Ну ты не вовремя смотал. Ну пока ж на что рыбачишь-то? У вас у троих одинаковые. У кого? Ну у Вани, Жеки, у тебя. А у тебя какой? У меня другой чуть-чуть. Еще одну поставил, что ли? Нет. А там у тебя что заряжено? А. Мормышка? И все, с червячком. Ну пока что поймал-то. Не, а еще по-любому у тебя есть. Да там мало. Ваня нормально натягал. Да не мало, там 5. Да Ваня заядал рыбак, он пакет целый надергал. Ну все, Ваня говорит, чай надо пора пить. Кушать. Потом там решим, что дальше. Это понятное дело, потом домой поехал. Не знаю. Ну все, короче, мы тебя ждем. Давай последнего дергай, пошли. Все, обратно
Давай не там уже. Еще может кого-нибудь докопаемся. Ну ладно, там посмотрим. Все, открывай, что. Что там? Ты хитрый, конечно. Ты ведь сейчас в YouTube пойдешь. Да. О, нифига лещающий. Короче, мы проводим эксперименты, кто на что рыбачит. Покажешь? Пожалуйста. А лещат это что, на это? Ну вот без мотылки, понял. Ух ты, ё-моё. Ничего, нормально. Ты только на нее рыбачишь, да? Да. Это где один что-то слабовато. Лещ хороший. Ну, я думал, пойди зацепить. Вип, пойди. Короче, и там мужики на балду в основном все рыбачат. Я на балду пробовал, что-то не то, не то. Вот. Еще на блесну глаз цепляют. Ну, Угу. ну, я думаю, у меня тоже неплохо получается. Че у тебя это, тепло тут, да? Все завидуют вокруг ходят. Да. Ну вот только что вот так вот, да, ты ее теребить. Да? Опа! Вот он, пожалуйста. Пожалуйста. Давай такого же. Нет, это так, ушок средний. А окунь, да, хорошо плывет. Ну, Ну вот такой мотор. Нормально. матросики. Оба. Ну все, спасибо. Приходите еще. Смотрите на ютубе себе. Обязательно. Все, давай. Хорошей рыбалки. Ну вот. Окунь клюет. Дальше пойдем сейчас. Не, сейчас клев пошел, видать. Снимай, ну-ка, ну если... Это мелкий. Сейчас рога тоже. Клев сейчас вот пошел, видать. Ой, да? О, мелкий, блин. Это уже хороший окунек. Пойду-ка я порыбачу. Да? Хочу ловить? Рахат на безмотылку, короче, поймал леща, ну нормального леща прям. Леща поймал? Да. Ну ты тоже нормально надергал, ты слушай. А как он на безмотылку леща поймал? Ничего, такой неплохой. Привет передай ему, он. Леща молодец, ты, наверное, один на весь лед леща здесь поймал. А Саня что говорит? Саня? Ничего, я его позвал, он что-то сидит, рыбачит. Он, наверное, домой пешком пойдет, нахуй. Ну я пошел еще порыбачить. Ну давай еще одного вытащи. Постараюсь сейчас. Стараюсь. Блин, вот это я весь клев пропустил, конечно. Опа. Да, этот тоже, по-моему, мелкий. Ну да. Помельче того там. Смотри, сразу два крючка стало. Вот контент я наснимал тебе. Ты в натуре лещей. И кто на чё рыбачит, да, Ну. спросил. Там, короче, вообще на блесну глаз одевают. Находится, блядь, инспектор какой-то там. Да все не против, в общем. Камерой такой идет, все там, наверное. Че, еще одного поймаешь? А то штраф выпьешь. Все, блин, ветер жестко дует. Сейчас штаны спадают. Ну ничего, это никто не отказывается, показывает улов, все. Ну, по созвукам, наверное, плохо будет. Шуметь будет ветер. Рахат тоже, я же камеру зарядил, он сразу окуня поймал. Я говорю, о, все в ютубе смотри себе. Да вот это его палатка. Ну его дальняя, которая. Ну, леща поймать. Ну он это, мотыля. Ну и Понятно. мотыль, и клюет нормально у него. Но он и поэтому лишь на одной лунке и сидит. Ну. Там тепло, конечно. У него там ничего не горит, не свечкой.
знаю. Ну, я не заметил. Я только леща заметил. О! Ваня, блин. По-моему, прошел. А нет, он просто сильно маленький. Сушить таких само то. Не сохнут быстро. И чистить легко. Все, только клев начался, видать. Надо, мне кажется, домой собираться. Надо похавать сходить, наверное. Похавать? Ну-ка, давай. Самый большой какой? Вот этот в центре лежит. Ну здесь, да, это. Ну, давай вот он. Снегу, правда. Ванин трофей. Вот капот Ну а так нормально надергали. Ну все, я пошел порывать тоже. Давай, Саня, уйдет, сейчас пойдем. Саня что-то не хочет собираться. Это уже получается у нас конец рыбалки. Вот наш улов. Ну, это мой улов. Так, сейчас покажем. Вот такие окуня. Кроме окуней больше ничего нету. Есть и хорошие прямо куски. Ты своего достань. Да где-то он тут. Это не тот. Ну, короче, есть прям крупные, хорошие, вот это средний окунь. А есть еще крупнее, ну их немного, штук 10, наверное. В общем, 60 штук поймал. Получается, рыбачили с 9 утра и вот до 12 часов до обеда. Ветер целый день, сильно замерзли. Сейчас чай попьем в машине и домой.